года назад я встретила тебя. Меня постоянно преследует чувство, что я знаю тебя всю жизнь. Я стала самой счастливой. А знаешь почему? Потому что мне достался самый лучший мужчина на свете. Мне казалось, что я тебя придумала, а ты сбылся. Мне с тобой безумно хорошо. Твоя харизматичность, оптимизм, целеустремленность свели меня с ума. В твоих объятиях я чувствую себя защищенной. Рядом с тобой я желанна, любима, необходима. Спасибо тебе за это. Ты первый, кого я люблю. Ты первый, кого я знакомлю с родителями. Ты первый, которым бесконечно горжусь. Ты первый такой смешной. Ты первый, с кем я чувствую себя настоящей девушкой. Ты первый, для кого стоит каждый день развиваться. Ты первый, такой необыкновенный. Любимый, единственный, только ты можешь сделать мою жизнь по-настоящему счастливой. Обещаю тебе сбалансированное трехразовое питание. Понедельник, среда и пятница. Сама я тоже наливать не буду. Ну или как там получится. Если заболеешь, хотя лучше со мной не болеть. Я очень тебе не советую. Горы ради тебя покорить смогу. И обруч крутить тебя научу. Буду крутить тобой, как спиннером. Но если ты меня вынесешь, тогда я выношу тебе сына или дочь. Ну или что у нас там получится? Чуть обещаю немного. Ну или как там получится? Любимый, обещаю тебя любить и быть тебе верной. Как там получится?